Решайте свои проблемы сами. Но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отключилась. Проснулась я уже в старом подвале. Не зная, как выбраться, я заплакала. Всем привет, ребята, с вами Паша Стендофер, и сегодня мы будем играть в метель. Почему в метель? Потому что... потому что я хочу... потому что... Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Так, теперь... Короче, что я хотел? Я хотел снять для вас очень страшное видео. И поэтому сейчас на раз, два, три нажимаем на вот этот электрошок. Раз, два, три. Черт! Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Так, ждем. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Сейчас, подождите. Кто трогал электрощиток? Короче, ребят, я забыл то, что, оказывается, нужно было открыть щиток, электрошок, потом закрыть. Я уже забыл, как в метель играть. И, короче, я отключу. Я, короче, вам... Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Ставьте лайк, чтоб меня маньяк не поймал. Чумной дурак-то. Что за шум здесь был? Простите, я случайно обогатилась на горячую трубу и обожглась. Так. Идем за ним. Так, погоди-ка. Так. Что-то здесь не так. Все так, вроде бы. Вроде все на месте. Это я, если что, ребят, просто так по приколу сказал. Ничего такого прикольного, да? Так. А вот и тот самый ключик, который мы ищем. Если что, не обращайте внимания. Я просто смотрю, сколько у меня потом процентов осталось. Так, схаваем завтрак. Так. Так, а что я тут забыл? Но. Я там... Мне туда... На самом деле не нужно было туда идти. Я, короче, чуть-чуть подзабыл, как тут. Как тут я проходил. И поэтому я так чуть-чуть туплю. Так, забираем заранее стекло. Осколок стекла. И берем вантус. А вот и полотенце.
Ну, вот тряпка нам тоже пригодится, так что ничего страшного. Так, где тут Вантус? Кстати, вы смотрите Дафакбума? Если да, то жмите лайк. Так. Мне вот нужен Вантус сейчас. А вот где я найду Вантус, я вообще бессмысленно не знаю. Моя нога. Ой-ой-ой. За шум! Так, скорее. Ух. Будьте аккуратны, когда вы будете играть в метель. Просто там везде, там практически капканы находятся. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл дверь? О, все. Кажется, кому-то хонор. Думаешь, я слепой? Конечно, ты слепой, ты меня вообще не увидел ни разу. Конечно, слепой. Думаешь, ты настолько умнее всех? Маньячок. Толчок. Так. А, я думал, там Вантус. Так, где этот Вантус? Да блин, я уже забыл, как это проходить уже. Ну, ладно. Либо мне нужна подсказочка, либо не нужна. Тут ничего не меняем. Такое ощущение, будто бы вообще Вантуза нет. И где это? Тот самый Вантус, который... Неужели его забыли его? Неужели про Вантуза забыли? Я имею в виду не где там Вантузмен, где там с двумя Вантузами, а обычный Вантуз. Так. Так. Если вы где-то видите Вантус, напишите об этом в комментариях, потому что я точно не знаю, где он. Так. А, заперто же на ключ. Так. Ладно. Все, всем привет. Я просто... я и забыл то, что может быть у этой девочки. Правда, я забыл, как ее зовут. Ну, ничего. Главное выжить. Это так задумано. Так что не думайте то, что... Не думайте так. Вот же дрянь. Труба лопнула. А? Кто открыл дверь? Я и чё? Так бежим, мотаемся. Все прошло на ура практически.
Но я забыл. Что я забыл? Это то, что я забыл закрыть дверь. И опять будет капец. Ах ты прохвостка! Так. Надеюсь, он не погиб. А хотя я знаю, когда она может погибнуть. Но... Сейчас мы разрежем и найдем ключик. Так, а вот и чайник. Чтобы вскипятить воду. Так. Я же пустая же. Я же пустой же чайник. Забыл то, что у меня пустой чайник. Чайник с водой. Так. Так. Мне нужно кое-что сделать. Ждем. Скорее убираем. Ладно, лучше. Хорошо. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто открыл дверь? Все мне точно полная жопа. Умерла раньше, чем я планировал. Твою же... Похоже, теперь мне не выбраться отсюда. Мне тоже так кажется. Если вы тоже так считаете, то пишите об этом в комментарии. Потому что уже девочку уже не спасти. Конечно, из-за того, что я шумел, блин. Моя нога! Ой, все. Попался! Все, мы проиграли. Ладно, ничего страшного. Всем пока. С вами был Паша Стендорфер. Подписывайтесь, ставьте лайк. Пишите в комменты, что какую главу мне еще нужно. Какую главу еще хотите, чтобы я попытался ее пройти. И какого я бы персонажа бы попытался бы спасти бы. То напишите в комментариях. Всем пока, с вами был Паша Стендорфер. Хотя я уже прощался 100 раз.